Сегодня мы общаемся с Александром э, и э, приветствуем вас, зрителей Громадского. Речь, я так понимаю, пойдет о работе правоохранительных органов. Прокуратура, судов. Давайте для начала, чтобы ввести в курс дела э, зрителей, расскажите о вашей ситуации. Вам удобнее на русском, на украинском, как удобнее. Да, да я есть, как еще ведь было, было ДТП. Да, два человека сидели, ну, три человека ехали в автомобиль. То есть человек, который сидел, так Кмит Денис Ильич, я уже сто процентов утверждаю, потому что все документы у на лицо. Он сидел за рулем. Он вылетел с автомобиля при втором ударе. Все, все доказательная база существует на лицо. Но Мисей сидит спереди на пассажирском сиденье, а Игорь, что погиб, был сзади. А вот, вот а те вот доказы, которые будете я, я привожу доказы в суду, я показываю фотографии, я все показываю. Но круговая порука и деньги. Деньги, и деньги, день, и, день, и круговая порука. Давайте. Расскажите, э -э что у вас? Да. В 2012 13, году, 13-10-2012 -го года на плотине Светлого Кременчевской ГЭС произошло ДТП. Два-три человека было в машине. Два человека попали в реанимацию, третий Игорь Колябев погиб на месте летит. Пока мой сын попал в реанимацию Светловодскую и попадает с ним Кмит Денис. Ну, друзья, будем так говорить, в кавычках. Что произошло в это, за это время? Пока, пока мой сын попадает в реанимацию, в реанимации ему записывают забои, те, что не существует. А у мета Дениса, которому явно был за рулем, сыном моего автомобиля, убирает все забои, те, что у него нет. Это во время медэкспертизы? Это когда они были в реанимации. Когда четыре они... дня, де... четыре дня они не ходили в Светловодской реанимации. И за четыре дня нам пишут я вам вкратце быстренько прочитаю. Вот это есть документ. Номер 90 это высновок эксперта. Медичного эксперта. Да, это, это Кировоградский областной эксперт, уже готовил материалы в суд. Сейчас я вам так вкратце зачитаю. Это э, номер 90 нашеповал Игорь Александрович. Угу. Э, поступает. Что делает Шептенко? И медицина. Что да, милиция? Большая. Это следователь по ДТП, город Кирова. Ага. Майор милиции. Мой сын попадает 14-ю, 14.10 в угу. 0 часов 50 минут. Угу. Его при, уже в реанимации угу. зависит. 14 числа в 8 часов утра. Вот это страница 163-м. 14 числа есть? Вот, угу. 8 часов утра выполняет простые команды. И дыхание самостоятельное адекватное. 15 числа. Вот 15 число. Вот 8. 6 часов утра. Выполняет простые команды. Дыхание самостоятельное, адекватное. Есть. И уже идет 17 число. Вот оно на рентгенограмме ГК вот 17 -го числа. Вот 12 -го года. Снижение. И уже пишут нам так. Заключение. Ушиб легких. Левого легкого в третьей степени, правого легкого в первой степени. Почему произошло? Пишут вот такие забои. Мои То есть сначала забоев не было, потом... С 14 по 17 забоя нет, 17 появляется. Почему? Потому что удар был автомобиля левой, левой стороной. Сейчас я вам покажу фотографию, но будет видно, не будет. И я потом сброшу это все на сайт и вы посмотрите. Капот автомобиля. Вот таким. Вот так вот. Был второй удар. Ну, и я не знаю, будет видно. Будет видно, не видно. видно. видно да, я Но потом. Будет ссылка на статью. Да, да будет, и да. следить А это был первый удар. Да. Ну ладно. Ну, да, давайте пойдем Сама суть. Давайте, сама, расскажите да. суть. Получается, что вы считаете что идем дальше, идет да. подделка документов Полный. по медицине. Это по медицине. Пока. Пока идет, вот мы идем по, по моему сыну. Потом идет вдавленный перелом те левой теменной кости 16 так. Ну ладно, идем был, дальше. Был перелом? Нет, да. застарелый был. Застарелый? Да. Вот теперь мы вам показываем... А как... есть подтверждение травмы? Сейчас. да, все, есть. Да. Выписывает нас из Светловодской больницы. Потому что на 4, 18 числа я его отправляю на Киев, потому что никто не ходит ремонтировать. Хотели а чему нужно было лечить? Отрезать ноги, по вами не было. Mm -hmm. Все, никто не думал, выживет, не выживет. Так водителя написали, лишь бы, ну понятно, финансовые mm -hmm. проблемы у всех всегда существуют. Выписывают нас из Светловодской больницы ушиб легкий второй степени. Mm -hmm. Это 18. 17 а то у нас третья первая. Выписывается вторую. Mm -hmm. Мы поступаем в Киевскую больницу скорой помощи. Поступаем 18 числа. Что нам пишет Киев? Мы вкратце уже до выставки доходим до выставки. Это уже пишет оформляет документ э, эксперту Силовск. Mm -hmm. Кировоград. Mm -hmm. Областная смерти. Э, Киев нам пишет 18 числа. Ушиб головного мозга преимущественно правой лобной доль. Значит, правой лобной mm -hmm. А капот, когда я на ссылке вы будете смотреть, вода автомобиль бился левой стороной. Но никак не прав. Идем mm -hmm. дальше. Последствия перенесенной черепно-мозговой травмы с наличием застарелого вдавленного перелома левой теменной кости. Mm -hmm. То есть вот. есть выставок, что это старая травма? Да. Есть подтверждение документально мы mm -hmm. все подтверждаем. Выставок эксперта. Я давал эти снимки флюорографии я все давал эксперту Густиловск Ну, выставок эксперта. Вот что пишет и по этому выставку, судья, читая вот этот выставок, приходила к заключению, что кто сидел за рулем. Вот что пишет выставок, пишет эксперт. Согласно представленной медицинской документации, имели телесные повреждение в виде закрытой черепно-мозговой травмы, ушиба головного мозга, вдавленного перелома левой теменной кости. Вот убирается просто убирается, преимущественно правой лобной доме, угу. и застарел угу. и вот и все, арифметика закончилась Следовательно, есть, по факту те заключения, которые были они просто вычеркнуты в высновке. В судья читает высновок. Он, он не читает полностью всю, всю экспертизу всю экспертиз. угу. он ее он зачитает за... потому что не хочет или Конечно, у него такая не процедура хочет. или не хочет, или может быть загруженный судьи Uh -huh. Я тут уже это, понимаешь? Вы на суде сигнализировали? А? Нет, вот сейчас я расскажу. Uh -huh. В зале заседания суда мой сын говорил, я после черепно-мозговой травмы, у него память только появилась в 15-м uh -huh. И он в зале заседания суда, он говорил конкретно, что я не помню, есть звукозапись. Но никто не хочет этого слушать, потому что сейчас идет круговая порога. Никто не хочет, ну, судьи да, участвовать, ну, Все, круглый. все, пол, полная система. Тут без, без, А теперь я вам покажу еще один, такой только номер 89. Mm -hmm. Есть такой парнишка, в кавычках, Кмит, друг и mm. -hmm. Кмит Денис Сергеевич. Попадает в реанимацию, в реанимации он уже находится. 0 часов 23.55. Он уже mm -hmm. находится в реанимации. Mm -hmm. 8 часов, ой, 3 часа 15, 14 часа 10, 14, 10, 12, 3 часа 15 минут искусственная вентиляция легких. Угу. Шоу бьет водитель. Легкие. Все правильно. Идем дальше. В 14 число, вот. Угу. На рентгенограмме на черепа на данных рентгенах имеется вдавленный перелом левой теменной кости 4 на 4 сантиметра. На глубину примерно 0,3 сантиметра. Uh -huh. Значит, забой левой теменной кости. Понятно, да? Мы понимаем, что произошло. Идем дальше. Перелом 6 ребра по около позвоночной линии справа. Uh -huh. С правой стороны было поломано шестое ребро. Uh -huh. Это шел в БМВ подлокотник. Uh -huh. И вот когда был первый удар, и машину начинала крутить, вот этот подлокотник, он согнутый вправо, я доказывали в суду, да, вот, есть такой судья Иващенко, Мельничек, я могу называть Яковлева и там много судей, но никто не хочет обращать внимание. Вот и вся ваша круговая порога. Судовой, судовой системы вообще не существует. И побороть эту мафию, я не знаю как, вот мы пришли, и сейчас мы хотим показать вам на по Светловодскому району что происходило. Теперь идем дальше. Заключение, вот пишут 14 числа, заключение ушли в легких третьей степени. Третья угу. степень это самое. Это самая закрылись всякая. легкие. Да, это самое все. Да. Да. Это еще 2 часа и летальный исход. Мы смотрим дальше. Диагноз выписывает его из Светловодской центральной районной больницы. А все, все, что мы только что вам прочитали, здесь нет. Его просто убрали. А, ну заключение, диагноз, ага. закрытая травма грудной, повреждение обеих легких, ушиб легких, двусторонний травматический пневмат, ЗЧМТ, ушиб головного мозга тяжелой степени, дальний перелом свода черепа. Все, все ага. убрали. Перелом шестого ребра, искусственная вентиляция легких, кость, все убрали. Угу. Если моему сыну вписали, то здесь все убирают. Теперь попадает медицинский Про 18 числа, это по нашей просьбе, мы говорим, Вы думаете, уже проработали на стадии с уже, врача? Уже, да, уже с врача, да, уже было все, 14 числа уже все решено. Но не было того врача, который дописал. Как так? Ну, врачи идут по сменам, и какой-то из врачей один получил что-то, понимаешь? Ну, кто-то из врачей сделал не вот тот, такую... тот, который первое заключение Да, да. Первые прошли, вот первые 14-15, все мы прошли, там все чисто. И именно тот врач попадает на смену 17 числа, и вот он пишет, вот здесь сидит. Попадает... Вы он... его не нашли, этого врача. А, я не... Это должен был делать не я. Ну, понятно. Мои полномочия заканчиваются на чем? С... Э, в обвинитель есть такая э, подозреваемая, имеет право собирать все обстоятельства ну, и доказывать свою невиновность. Но при, в, перелаживать, что э, милиция и прокуратура перелаживают на обвиняемую доказуемость, что он не виновен, это запрещено закон. Ага. Тут там статья идет от 3 до 5, если прокурор переложил это все дело. Ага. Так что единый прокурор, ковбасюк, Рубан, я могу называть очень очень имен. Пожалуйста, называйте. Да. Так как самое э, есть адвокаты, у меня было три адвоката. Любовича Кременко Бабку, Как один. Это не адвокат. Я говорю, я написал коми по коми, э, заяву по лишению лицензии таких адвокатов. Ну, вы там тоже короче. Mm -hmm. Идем дальше, потому что мы немножко отклонились. Э, его забирают 18 числа больница Святого Луки. Mm -hmm. Эта больница находится рядом с следственным отделом МВД по ДТП. Рядом буквально там... Ну, Полчаса ходить, даже не того, 15 минут. Вот что пишет 19 числа, из КТ мозга, заключение. И тело высокой плотности и мягкой ткани лобной области слева. Uh -huh. Что это означает? А это означает, что человек летел через задний лобовой стек. То есть через передний лобовой стек. Uh -huh. Все. вся арифметика заключается в чем? Вот пишет эксперт. К независимым экспертам вы обращались? А вот теперь да, конечно. Я же. А что сказала независимая экспертиза? Сейчас, одну минуту. И все здесь, все высновок эксперт. Все убрано, все, что мы... Темена, кость поломана, все, все, все. Тут ничего не пишет. Эксперт все убирает. Mm -hmm. Сейчас я одну секундочку. Что нам пишет независимая экспертиза? А независимая экспертиза нам пишет, а, вот и сейчас еще одну секундочку. Есть такой свидетель. Прокопенко и... Ага. Ладно, Давайте еще одну секундочку. Угу. Вот и молодой человек, который, ну и друг, и гориолят. Который погиб. Что у него поломано с левой стороны? Он сидел на заднем пассажирском сиденье. И когда был первый удар, спинки, спинки сиденья поломались, его придавил. Ну, потому что задней части правой не ударил. Мы считаем, что у него, какие у него забои. Закрытый тюрьмы. переломки а, Перелом кисток ну, ну, я все, все читать не буду. переломки э, перелом кисток мозга. тупой травмы грудной клетки. Увы, Садин раны грудной клетины, закрытых переломов 4-8 ребер с левого боку mm -hmm. с левого боку чтобы понятно людям было, что с левой стороны левый удар был mm -hmm. и поехали с левого боку, за бою, в огонь, с закрытого перелома, плечевой, все с левой стороны читаем дальше, вот теперь это вырок суду mm -hmm. из вырока суду, который мы получили через Полтора года эти документы наружу. Uh -huh. Вот что нам, так работает адвокат. Кмит, все убрали, все забои здесь не фигурируют. Вообще их здесь не случилось. Uh -huh. Вот это называется круговая порука. Мы Есть еще такой Прокопенко, есть свидетель, uh -huh. который пишет, он на месте аварии первый был, и он приедет, позвал Гаишников сюда-туда. <coughs> что пишет? В автомобиле на переднем пассажирском сиденье угу. сидение водителя. Побачено відомому не хлопця, він був живий, він був в шоковому стані. Теперь я как правильно понять: через тире. пассажирскому сиденье сидение водителя. Через тире написано. Я вот дословно читаю. То есть это типа нам поясняют, что пассажирское сиденье, это соединение водия. То есть это добавлено, да? Да. Ох, это круто. Это нужно видеть. В автомобиле на переднем пассажирском сиденье тире сиденье водия я побачил на виду Он был Так, а кто это был? Это был Кмит. А, А, подожди, это мой сын на переднем пассажирском сиденье. Да, да, да. біля є ще один невідомий мені хлопець, який був живий. Та... А, як, а як їх ідентифікувати? Про хто, про кого він каже? Він їх потім опізнав, як ні? А тепер я розказую так. А, так. тобто він на пасажирському сидінні залишився? Стоп, Зараз розказую. А от ще є один сидіння, є Розкажіть, Бо це хто, якщо да. у нас пасажирське сидіння і сидіння водія – це одне і те саме. Да. Є такий капилов. Пасачі і КПО. Ми можемо далі тут будемо смотреть по одному, тому що навіть номер в серії паспорта не ідентичний. А тепер зачитаємо, що пишуть ці два чоловіки. Да, я побачив, що ДТП полягало в тому, що в БМВ, контакт з так, деформація моторний відсик був відділений. Двох ага. салоні автомобіля в задній частині я побачив двох невідомих мені хлопців. Mm -hmm. Один хлопець знаходиться ззаду з правого боку, один з лівого. Mm -hmm. Це два пасажири. Так, да, ну Ні, два, просто два mm -hmm. чоловіки. Як я зрозумів, і до деформації передньої частини даних людей спереду разом з сидіннями завернуло назад. Той хлопець, що був ззаду з лівого боку, mm -hmm. тобто водій, був живий. Інший хлопець, який знаходиться ззаду праворуч, не подавав ознак життя. Mm -hmm. На пасажирському сидінні справоруч, да? угу. і доставали, і тут, пише, прокопівка. Нічого не зрозумію з того, що ви прочитали. Два, два чоловіка тобі... спереду. Тобто, скільки було в машині? Три. Віде? Троє. Да. Ну ззаду він побачив ще повесь... Ні. живу. Вони він бачить МЧС, бачив в машині тільки два чоловіка. Угу. Більше нема. Ну, ззаду. Він ззаду. Покаже, ззаду. А він не пише спереді, там знайшли, не знайшли. А ось Прокопенко пише що? От цей Ну-ну. На відстані приблизно 4 метри від передньої частини автомобіля на землі знаходиться ще один невідомий мені хлопець. А той його не вказує. А, він, а вони його не вказують. Який був живий та хрипів, першим зміст на місце, де приїхали працівники Даї, потім приїхала карета швидкої медичної допомоги, ну забрали то. Медики спочатку забрали хлопця, який лежав на землі. А після того, як вирізали з салону автомобіля водія, то і його. Також, ага. також МЧСники достали та поклали біля автомобіля хлопця, який не подавав ознак життя. Його достали з правого боку, задньої частини автомобіля. Нічого не розумію. Поясніть. Так... Тепер поясніть. Три чоловіка в машині. Ось два чоловіка тут сидять. Треть, да, третій сидить. От. При першому ударі ламається спинка. Первому ударі лівом. Правою задньої часті. Як вони так? Їх занесло? Да. Угу. Бу... Правою задньою частиною вони да. б'ються. Ну, Ось вони б'ються отакою. От, Бах. Угу. Що робиться при такому ударі? Ламаються спинки сидуш. поломался. Uh -huh. Той, кто сидит сзади, что он робит с ним, его придавливают сиденье. Uh -huh. Когда машина начинает разворачиваться в таком порядке, ломается подлокотник, ломает шестое ребро с правой стороны, биля позвонка. No. Подлокотник находится на переднем водительском сиденье. Uh -huh. с левой стороны находится у пассажира. Uh -huh. Значит, тот, кто сидит водителем, у него поломано шестое ребро no. возле позвонки. No. Теперь, когда они ударяются вот так вот. Спередняя часть. часть. Сидящий кмит Денис, то есть, сидит за рулем, mm -hmm. вылетает, у него находится mm -hmm. с левой стороны mm -hmm. лобовое стекло высокой mm -hmm. плотности. Mm -hmm. Значит, он вылетает вперед автомобилем. Прокопенко пишет, Свідіть. Що відбувається з пасажиром з права від водія? Він пише... Зараз розкажу. На відстані приблизно 4 метри від передньої частини автомобіля. Ну, знаходиться невідомий мені хлопець. І його медики забрали першу. Ну. А тепер розказую і показую. Оце ми подавали 2 грудня 2015 року, я витяг мельничий суддя, приїхав, е потер... будемо потерпілий кміт, приїхав в зал засідання суду. Ви можете відповісти, що було з пасажиром? Це ж мене цікаво. Ви все розказали, все. як вилетів водій, воді, що було з задні... А от пасажир, а от пасажир, я, пасажир... Я, вам, я ж вам зачитував, пасажир. Заволішився в машині, Втал. але ж кажуть, що він на задньому сидінні сидить. Там написано. Все правильно. Він ноги все було в нього ззаду. Як він тут термітів? Одкинув? Ні. При, при оцьому ударі, при цьому ударі. Водітель улітає. Угу. Мого пацана мого зажимає у пасажира з правої сторони ноги. Угу. Почому поламані всі тільки повністю ноги. Не були. Показуйте, так, не показуйте. Поламали тільки ноги. Забоїв, він розговарював. До восстания, потому что я был на месте Мене uh -huh. Меня привезли туда, он, он меня узнал, он узнал брата, он всех узнал. Он даже давал номер телефона, чтобы позвонили брат. Uh -huh. Так что тут ніяких сомнений в том, что у него были забои легких, подай пол. Сидел Игорек, тот, что погиб, Игорек Галянов, он сидел сзади, и когда придавили их сидушками, вот от такий боковий 15 градусний был, Удар в дерево. Mm -hmm. Що відбувається? Він починає двигатися в такому напрямку. Mm -hmm. Значить, у нього повинно було поломаносити, що зрівати. От він і був пасажиром, погірший, mm -hmm. а тепер я вам зачитаю отаку біду. Ми витягнули ви, суддя Мельничик, визвав у суд кмітал і пише, що пише нам квіт, розказує. Потерпілий кміт, судому засідання не показав. 14 октября 2012 року він разом знаходить так ладно, це ми оберемо, щоб не, не довго читати е, ага. він не керував автомобілем, а сидів на задньому пасажирському сиді. А тепер свідки осадів і КПО завернуло спереді, завернуло назад. То якщо він сидів ззаду, куди його можна було завершувати? А Прокопенко, Прокопенко, про пишет, что 4 метра впереди автомобиля. Та я же он тих заворачивает назад, а то и летит вперед. Что то есть тут, комплексная судебно-медицинская экспертиза и транспортно-трофологическая экспертиза не проводилась. Почему а не проводилась? Потому что надо было заработать следователю грошу. И все. Добиваться Честно скажу, я пришел. Вот это все, все эти материалы дела, все расследования мы провели судебно-медицинскую независимую экспертизу, все документы, все на руках есть, но правоохранительные органы не делают, прокуратура все крышует. Суды, суды. Вы сейчас, я так понимаю, в продолжить еще бороться по судах, так? Да, очень тяжело и практически нереально. Mm -hmm. Поки треба mm -hmm. міняти повністю, розганяти всю, всю Давайте зробимо. так, Ми зараз попросимо у вас, щоб ви зробили сканкопії цих документів, щоб люди, хто захоче, хто зацікавлений, зміг ознайомитись. І є можливість розмістити їх на порталі Світловодський. І люди о, отримують посилання і о, неопосередковано зможуть ознайомитися да. з спеціальними би... справами. Як з цим боротися, я чесно кажучи, борюсь і благодаря таким людям. Все, ми раді, що ви до нас звернулись. Сподіваємося, що вийде ваш матеріал е в письмовому варіанті, де ви приведете всі ці копії документів. Щоб ми ще раз підтвердили е те, що там дійсно є над чим працювати і саме правоохоронним органом. Свої очі бачу, що у нас пасажирське сидіння чомусь пишеться як водійське. Це дивно. І там дуже багато питань, особисто в мене. Я не юрист, але там питання дійсно пишуть одне, через два абзаці інше, через три абзаці ще інше. Це такі питання, хіба за це ми платимо наші податки, щоб наша судова система та правоохоронна система працювала саме так. Я думаю, що якщо вони живуть за рахунок наших податків, то е, така думка, що вони мають більш бути м, компетентніші. І ще раз доказую те, що якщо перетестація наших правоохоронників, а саме поліції відбувається в Кіровограді за присутності громадськості Кіровограду, а не громадськості Світловодської і відбувається не в Світловодську, то щось з цим не так. Ми дуже наполягаємо, щоб можливо останній раунд. Е, Атестації цієї пройшов у місті Світловодськ. Люди мають знати своїх героїв в лице, і саме такі люди, які не бояться розкривати фактаж, подавати документацію і казати про ті правопорушення, які я вам відверто скажу, можуть е торкнутися кожного жителя міста Світловодськ, кожного жителя України. І ми не застраховані від того, що завтра хтось той чи інший житель не попаде в таку ситуацію. Тож вам дякую за те, що ви боретесь, за те, що не боїтесь. Казати те, що вважаєте за потрібним для громади, за те, що не боїтесь показувати такі порушення, а тут вони насправді є. Хоча б правила заповнення документів порушені повністю. Тому що коли пропадає фактаж через два абзаци, це не то, що дивно, це кричущі факти про те, що які люди у нас працюють і в медицині, і в правоохоронних органах, такі експертизи, такі судді. Це дуже, дуже, дуже. Сумно. Тож дякуємо. Якщо буде новий фактаж, ми запрошуємо вас висвітлювати ці проблеми, висвітлювати те, що є. Саме страшне, в чому януковичу в 2012 році був прийнят закон 45 КПК, що тільки адвокат в єдиний реєстр має право захищати самого себе. Ні, суду має то... право захищати тільки адвокат. внесений в Єдиний реєстр. Якщо ви чоловік права, Вы разбираетесь все, в этом всем деле, вы не имеете права криминальные криминальной справе Это парадокс. Всех так. остальных ты имеешь, а тут ты не имеешь. Это, если, -то может, вынимает, может это, быть, меня будут да, какой-то да. народный депутат, просьба, отмените вот это все. Потому что адвокат нарушает все, что только может. Это сговорняк, сходняк. Тут ще є свідчення, бачите, про те, що ми не можемо самі себе захищати Ні, у суді. А це досить, досить серйозне порушення, я вважаю, прав людини. Бо можливо, По да, 121. Да, то, можливо, ми повинні вже щось діяти, бо ми всі сидимо і чекаємо, що хтось зробить. Мабуть, треба робити самому. На прикладі Олександра. Вам. Це дуже гарний приклад для інших. Всього доброго.